или же домашнее состояние. Дальше. Переходим в домашнее задание. Здесь ученикам можно заполнять предмет и само домашнее задание. Точно так же распределено по карточкам на в зависимости от дня. Дальше. У нас есть расписание. Где-нибудь удобных карточек. В дальнейшем будет еще входить в первую часть между днями. Сейчас вот мы видим статистику расписание на завтра. Теперь давайте посмотрим э, э, что, в чем особенность нашего веб-интерфейса. В его адаптивности. В том, что если, например, мы возьмем его и откроем с мобильного, у нас не будет верхнего навбара, у нас будет сайт. Бар. Собственно, здесь мы можем, опять же, прийти э, к нашим карточкам. Мы можем посмотреть что профиль, то есть э, он полностью адаптируется в зависимости от, э, от нашего размера экрана. Также, вот, например, если мы сделаем так, то есть, если мы возьмем планшетный экран, тоже нафбара нет, Дальше, перейдем к презентации. Сейчас 21 лет, должно быть очень круто. То есть у нас высокие технологии. Но что мы имеем? Все еще все на бумаге. То есть его можно порвать, его можно потерять. Есть система онлайн-дневников.

не спишь Эй, у тебя завтра алгебра, сделай, давай приходи в хорошее домашнее знание или же сделай какую-то дополнительную работу. Тебе нужно хотя бы центр. Собственно, у Маши в приложении есть виза, а это как он смогли сделать? А, пройти по а другой приложении. Сообщение будет не как в инфо мессенджере, а больше подобное имейлу. E потому что здесь, это, если нам нужны э, мгновенные переписки между своими там, друзьями, ты можешь использовать с Facebook, WhatsApp, Viber, Telegram, чем учеников, или учеников и родителей. Также учителя э, имеют свой класс. То есть э, если это куратор в классе, то этот учитель может э, заполнить оценки или домашнее знание для всего. Если это не куратор, а отдельный предмет, пожалуйста, вы можете заполнить э, именно домашнее задания и оценки по конкретному предмету. Также у нас есть веб-интерфейс, который я вам уже демонстрировал. В данном веб-интерфейсе есть полная адаптивность. То есть, если, например, у вас нет Android-приложения, Android, и получается все. Наш дальнейший план, э, собственно, взяли как он, мы сделали рабочий прототип одного приложения, рабочий прототип веб-приложения. Наш дальнейший план сделать полноценное э, рабочее приложение с бэкэндом, так как мы не нашли бэкэнд для выбора данных данном катоне. Сейчас у нас вся информация статичная, да, в ближайшее время Было приложение с базы данных и используя REST API для того, чтобы вытягивать из базы данных э, все, все You pues, let, I no. I'm I'm English. I don't How much for your project? I actually you know. I haven't prepared business model for this project. But I have uh, plans for monetization. How do you get У него есть интернет. команду можно все. Гена, Женя, Богдан, пожалуйста, если можно. Ну, собственно, инициатор Миша, Миша 13 лет, если кто-то еще с ним не знаком. Миша бегал все время искал. Искал разработчика